история, что значит, это письмо поступило после турнира в Рыбинске, когда значит, там выдавались младшие подростка только пищевые призы. Эльвире Михайловне я в частной переписке написал 11 пунктов, где те же вопросы значит, поднимал и нравственности. И много лет, как вы знаете, Рыбинск проводил командный турнир, и бухгалтерия значит, областная требует с каждого ребенка пенсионная значит, вот будет такой. В Ярославской области оно выдается на второй день рождения в Ярославской области. И почему-то в Ярославской области считают, что это обязательно документ на, на всех других территориях России. Неожиданно это не так. Неожиданно. И очень много лет организаторы, то есть мы выплачивали деньги из своего кармана. Мы выдавали, значит. Ну, один раз, правда, выдавали, потом стали хитрее выдавать на тренеров, стали выдавать на тренеров. Но такая проблема была. Вот такая проблема у нас была. Значит, что хотелось бы сказать по вещевым призам. Ярославль еще не была Кубком России, 10 лет назад я ее организовал, и по примеру как раз он вот, здравствуй летом мне очень понравилось награждение каждого участника. И мы стараемся на своих турнирах награждать именно подчеркиваю каждого участника за то, что он доиграл, пришел на закрытие. То есть пускай это будет какой-то сувенир, пускай какой-то будет сувенир. Это, конечно же, тоже средства из бюджета, из призового фонда вынимаем. Это понятно. Но я думаю, что Людмила Сергеевна поддержала всем, на закрытии было очень приятно, когда в старших возрастах они, кроме денежных призов за первое, второе третье место, получили еще каждый по сувениру Ярославля. Это либо был герб Ярославля, либо объемная фигурка на холодильник, ну то есть это в старших возрастах. А малыши по учили игрушки, малыши получили игрушки. Даже Эльвира Михайловна подошла, сердечно поблагодарила, но ну, на мой вопрос, направила ли она в детскую комиссию, бумаги, ну, к сожалению, ну, ничего, ничего,